срок иной и неедатый. Правда, ноша нелегка. Но продолжим про солдата, как сказали, земляка. Дом родной, жена ли, дети, брат, сестра, отец или мать. У тебя вот есть на свете, есть куда письмо послать. А у нашего солдата адресатом белый свет. Кроме радио, ребята, близких родственников нет. На земле всего дороже, коли имеешь про запас. То окно, куда ты сможешь постучаться в некий час. На походе за границей, в чужедальной стороне. Ах, как бережно хранится боль, мечта о том окне. А у нашего солдата, хоть сейчас в войне отбой, ни окошка нет, ни хаты, ни хозяйки, хоть женатый, ни сынка и был ребята, рисовал дома с трубой. Под Смоленском наступали, выпал отдых, мой земляк. Обратился на привале к командиру, так и так. Отлучиться разрешите, дескать, случай дорогой. Мол, поскольку местный житель до двора подать рукой. Разрешают в меру срока, край известный до куста. Но глядит, не та дорога, местность будто бы не та. Вот и взгорье, вот и речка, глушь бурян солдату в рост. И на столбике дощечка, мол, деревня Красный мост. И нашли, что были живи, и скажи ему спроста. Все по правде, что служивый, достоверный сирота. У дощечки на развилке, сняв пилотку, наш солдат постоял, как на могилке, и пора ему назад. И по дворе покидая, за войной спеша скорей, что он думал, не гадая, что он нес в душе своей. Но бездомный и безродный, воротившись в батальон, ел солдат свой суп холодный после всех, и плакал он. На краю сухой канавы с горкой детской дрожью рта плакал, сидя с ложкой в правой, с хлебом в левой, сирота. Плакал, может быть, о сине, о жене, о чем ином, о себе, что знал отныне, плакать некому о нем. Должен был солдат и в горе закусить и отдохнуть, потому, друзья, что вскоре ждал его далекий путь. До земли советской края шел тут путь в войне, в труде. А война прошла такая, кухни сади, черт их где. Позабудешь и про голод, за хорошей у войной. Шутки, что ли, сутки, город, двое суток областной. Срок иной, пора иная, бей, гони, перенимай. Белоруссия родная, Украина золотая, здравствуй, пели и прощай. Позабудешь и про жажду, потому что пиво пьет. На войне отнюдь не каждый тот, что брал пивной завод. Так то сходу ли не сходу, соступив с родной земли, пограничных речек воду мы с боями перешли. Счет сведен, идет расплата, на свету, на чистоту, но закончим про солдата, про того же сироту. Где он нынче на поверку, может, пал в бою каком, с мелкой надписью фанерку занесло сырым снежком. Или снова был он ранен, отдохнул, как дол велит, и опять на поле брани вместе с нами брал тильзит. И Россию покидая, за войной спеша скорей, что он думал, не гадая, что он нес в душе своей. Может, здесь еще бездонней и больней души живой. Так ли нет, должны мы помнить о его слезе святой. Если б ту слезу руками из России довелось на немецкий этот камень донести, прожгла б насквозь. Счет велик, идет расплата, и за той большой страдой. Не забуденьте, ребята, вспомним к счету про солдата, что остался сиротой.
грозен счет, страшная расплата за миллионы душ и тел. Уплати, и дело свято. Но вдобавок за солдата, что в войне осиротел. Далеко ли до Берлина? Не считай, шагай, смоли. Вдвое меньше половины той дороги, что от Клина, от Москвы уже прошли. День идет за ночью следом, подведем штыком черту. Но и в светлый день победы вспомним, братцы, за беседой про солдата-сироту.